Честно говоря, мне по обидно, когда я читаю средства массовой информации, что Кличко идет в Верховную Раду, Кличко – боксер с отбитой головой и так далее. Это многие пишут, и интернет-издания, и комментарии. Я вам хочу сказать, что, в принципе, Кличко прославил Украину, а не Украина прославила Кличко. Он все для этого делал, ведя свой профессиональный бокс на ринге. В политику он пошел, я так чуть отступлюсь, да? Политик он пошел, вы знаете, наверное, с 2005 года, блок Кличка, он зашел в Киев, в Совет, Совет. На сегодняшний день это, как мне кажется, и вот если даже почитать э, прессу, э, Пятен на партии, э, на бывшем блоке Кличка, сейчас на партии Удар, там никаких нет. Люди, э, члены партии, депутаты, которые прошли, фракция э, Владимир Витальевича Кличка. Mm -hmm. Они все делают для того, чтобы отстаивать в Киевской области парки. Они нет никакой коррупции, они с ней борются. И поэтому я считаю, что шансы люди это видят. Просто мы, мы понимаем, как на Киевской области, такие Киев горсовета, а не вся Украина. Но все для этого делается, мы это отслеживаем, поэтому мы надеемся по последним срезам рейтинг партии на Украине ориентировочно 15%. На сегодняшний день это наша партия, это третья сила после партии правящей партии регионов, дневной оппозиции. Поэтому мы будем сейчас проводить всю работу, будем доносить до каждого человека наши агитаторы, наши мажоритарщики, чтобы люди понимали, что ключко не спортсмен, ключко еще и политик, как я считаю, это неплохой политик. Что касается наших мажоритарных округов, мне тяжело сказать, и опять-таки можно, если я сейчас был там... Фантазировать, сейчас сказал, ну победим мы всем порвем, все у нас будет хорошо, везде у нас будет победа. Я, я не тяжело очень сказать. У меня это первая выборная кампания, я очень, она уже началась очень тяжело, но мы надеемся сделать упор на всех кругах, нам так получится. Один двух.